Делаем вид, что из моей головы растет цветок. Всем привет! И это, собственно, новое видео, да. И это видео будет, на самом деле, я долго думала, что я сейчас буду рассказывать, как я пришла к чему, там, типа, буду говорить вам, угадайте, чем я займусь, потому что у меня вот тут есть 3 посылочки. Сейчас такая открою, и увидите, что там, и угадайте, что я буду делать. А потом я поняла, что, скорее всего, это будет в названии. Поэтому моя идея вот этого вводного интро-видео провалилась, поэтому его не будет. Идея такова, что я собралась сделать камин. У меня есть некоторый план, которого я придерживалась. И я сделала несколько заказов. Вот мне 3 пришли, еще 2. Ну, как бы это типа один заказ, просто из 3 разных мест. Еще 2. Один завтра, один послезавтра, которые нужно будет забрать также в Озоне, и 1 доставка из Leroy Merlin. И, если честно, я вот не вымеряла все по сантиметрам точно, что мне нужно. Не настолько я была замороченная. Я взяла всего на глаз. Посмотрим, что из этого выйдет. Клей Титан. Огромная пачка, тут литр должен быть. Вот смотрите на обложке. Я просто пока искала, где написано, сколько объем, увидела, что на этикетке Денис Цыпленков, абсолютный чемпион мира по армрестлингу. Вдруг вам было интересно. Я заказала канцелярский нож, мажорный канцелярский нож, такой прям супер прочный, строительный, металлический канцелярский нож, потому что у меня старенький, он еще заел, я не могу его выдвинуть дальше. Резать ножом нам придется много. И самая странная посылка, которую я заказала на Озоне, ну просто я раз уже заказывала, и мне просто нужен был скотч прозрачный. Заказала его тоже на Озоне. Если честно, я просто надеюсь, что это видео выйдет, и у меня будет камин. Если честно, мне особо не очень хочется кому-то рассказывать мою грандиозную идею, что я хочу тут сделать камин, пока я его не сделаю, и он не получится. Потому что я переживаю, что если он не получится, а я всем уже рассказала. Я не знаю, что на меня нашло. Честное слово, я даже не помню, с чего все началось. Я что-то смотрела в компьютере, а потом еще что-то, а потом вдруг наткнулась. Хотя, может быть, даже не наткнулась. Такое ощущение, как будто я специально ввела это в поиске, но не помню, какая мысль меня заставила это сделать. Я начала смотреть один видос, 2, 3, 4, 5, смотрела на эти все классные камины, которые люди делали своими руками. Нашла свою универсальную... Короче, это я собираюсь делать не по какому-то конкретному видосу, типа 1 в 1, все как там. И я примерно посмотрела, что и как они делают, и заказала то, что смогла заказать, и думаю, что из этого я смогу сделать себе камин. В целом, кажется, что это очень бюджетно. Я думаю, что я в конце расскажу вам, сколько я потратила на это денег. Увидимся на следующей доставке. Итак, сегодня среда, и пришла доставка, и я сходила в Озон, еще забрала еще 1 заказ. И что у нас тут есть? Во-первых, это 4 коробки из Leroy Merlin, 40 на 30 на 20. Плинтус потолочный. На самом деле, я думала, что он будет шире. Не то чтобы это очень плохо, я на самом деле не знаю, какой ширины нужен, я просто думала, что он будет шире. Это пеноплекс. Вот это, видимо, 5 сантиметров ширина. Вот это, видимо, 3 сантиметра и 1,5. Я заказала просто разные толщины. 3 листа. Так как я все заказывала на глаз, я понятия не имею, сколько мне нужно пеноплекса. В моем представлении, в целом, 1 листа должно хватить, потому что коробки у меня не очень широкие. То есть его можно разрезать пополам. Что я буду делать еще с 2 листами пеноплекса? Понятия не имею. Так, это у меня заказик с Озона. Вообще, это, конечно, вот это можно было явно найти. Короче, на это можно не тратиться в целом вообще. Это картон. Такие вот листы. Похожи просто на коробку. Ну вот они нарезаны, я думаю, что это А4. И вот таких много листов.
Из них я собираюсь сделать типа кирпичики, которыми обкладывать сам камин. Еще один заказик от Озон. Клейпова! Коротко о том, что происходит в комнате. Да, и это я, значит, жду гостей. Так что сейчас попытаюсь все это быстро убрать. Видимо, сложить вот в эту, наверное, всю коробку и сложу, чтобы завтра начать делать камин. One eternity later. Так, для начала нужно собрать нам эти коробки и сделать из них, так сказать, основу. Я сначала думала использовать обычный скотч, а потом подумала, что, наверное, я буду вот это красить, и на обычный скотч, может быть, не очень, решила воспользоваться бумажным. Следующий этап. Нужно из этих коробок собрать такие как бы боковые стенки. В итоге я склеила коробки, они так должны полчаса постоять, но уже, наверное, минут 20 осталось. Тяжелым придавила. Надежно стоит. И хотела показать, вот у меня есть 5-сантиметровый пеноплекс, точнее, я это уже показывала, поэтому по второму кругу намного быстрее. 1,5 сантиметра и 3 сантиметра. И вот это я хочу использовать как основание вниз. И если хватит еще наверх, вот это я думала использовать как заднюю стенку, но, кажется, может не хватить. И, собственно, все. Больше я ничего не придумала. Так что посмотрим. Посмотрим, как пойдет. Хочу сейчас обрезать вот этот 5-сантиметровый пеноплекс. Тут он, видите, немножко так вот не супер ровный. Хочу обрезать вот эти краешки и, наверное, разделить на 2 части. Что я думаю? Я отрезала с 3 сторон, он стал ровненький, а с этой стороны, с одной оставила эту ступеньку. Думала, может использовать ее как-то в декорации самого камина. Вот, но на самом деле мне сейчас нужно что? Мне нужно померить размер коробок и посмотреть, сколько я хочу ширину нижней планки, на которой будут стоять коробки. И отрезать. И кажется, одной такой части нам не хватит наверх и на низ. Поэтому та, что потолще, будет снизу. А та, которая 3 сантиметра, я думаю, что я сделаю ее наверх. В общем, у меня был долгий процесс нарезки. Что я нарезала? Я сделала днище. Это уже становится похоже на типа камин. Вот эту нижнюю планочку я отрезала. Разметила, где должны стоять коробки. Оставила вот такие припуски с боков. Не знаю, почему-то я подумала, что если тут спереди такой, надо с боков тоже оставить. Не знаю зачем. Вот такая задняя стенка. Я решила оставить коробки как бы... Оставить? Короче, не знаю, как сказать. И просто вырезала по размеру между коробками. Тут немножко не хватило сверху. Но этого не будет видно, поэтому решила оставить так. Что пока постоишь. Вот эту плашечку тоже разрезала, что я хотела сделать вот здесь, как дополнительное укрепление.
может быть. И вырезала вот такую штуку. Спереди будет стоять вот здесь. Такой вот. Уже похож на камин, мне кажется, уже похоже. Это все нужно склеить. Наверное, снимать я это не буду. Что так тяжело. Я не придумала, как я буду это все держать, скреплять. Ну, посмотрим. И получается, коробки у меня вот так 30 на 40, то есть высота 80 плюс 5 сантиметров 85. Ширина 30, вот тут 20. Между коробками 50 сантиметров. Ну, я так вообще на самом деле на глаз посмотрела, сколько мне примерно нужно. И это было ближе почти 50 сантиметров. Я сделала 50. Кажется, достаточно большой. И получается тут тоже еще 20. То есть метр в длину. Вместе с нижними по 5 сантиметров. 20, 20, 50 и по 5. И это 30. Тут стенки никакой еще дополнительно не будет. И вот это, по-моему, 7 сантиметров. Вот эта часть. 37 сантиметров. Но еще будет на 3 сантиметра повыше. Такая идея. В общем, продолжаю делать. Так, с горем пополам худо-бедно вроде склеила. Ну, точнее, нужно теперь это оставить на полчаса, как минимум. Я пока, наверное, вырежу верхнюю штуку, чтобы сегодня хотя бы все склеить и оставить это на ночь. И завтра уже это как-то декорировать и украшать, красить и все такое. Еще замотала скотчем, чтобы оно как-то более прижато было. Не знаю, как прижать. Можно было, если бы, наверное, у меня не было этих коротких выступов, то положить на бок и все это придавить. Но опять же, ее нужно и вот к нижней штуке тоже придавливать. Так что посмотрим. Но вроде держится. Я думаю, что я тут повешу, в смысле, положу как бы вверх и оставлю эту дырку, и сюда можно будет, может как-нибудь закрепить внутри розетки и провод вывести сзади. Тут у меня розетка как раз. Посмотрим. Может, как-нибудь так сделаю. В общем, наверное, пригодится. Ну, или там гирлянду какую-нибудь засунуть, а выход сделать снаружи. В общем, на самом деле мне просто не хватило чуть-чуть, но видите, как зато можно сделать дырку такую. Вообще хотела еще картон закрыть сзади, но и так нормально. Никто не увидит, что там. И такая вот арка. И тут просто пока ничего нет, пустота. Я думаю, типа просто покрасить и не заделывать. Делают такие, как бы из картона еще такую накрывалку. Не знаю, вот думаю попробовать без нее. Что еще хотела сказать, я забыла. Я вот тут нарезала, но я оставила один край такой неровный. Это будет передняя часть. Надеюсь, я об этом не пожалею. Так, последние новости. Я вырезала такие вот кривые штучки. Да, в моей голове это выглядело красивше. Но будет так. И попыталась вот тут приклеить один кусочек плинтуса. Он что-то туго приклеивается там. Да, и больше я не могу порезать, потому что он такой прям твердый, прям такой мощный плинтус. И, соответственно, ножом канцелярским он не режется, он вот так ломается. Я пыталась его пилить. Он не пилится. Даже не знаю, чем его резать. Я думала сделать, типа, поверху везде так.
Ну, это все, на что я оказалась способна. И я чуть еще попилила, устала, и все, и решила забросить это дело. Поэтому у меня много такого плинтуса, может, надо кому. Сейчас хочу из картона понарезать типа кирпичиков, которыми потом обклеить. И все, и нужно будет красить. Итак, наконец-то доклеила эти кирпичики. Собственно, вот переднюю стенку, боковые и внутри немножко боковых. Прям до верха не клеила, просто покрашу. Никто так заглядывать не будет. Вот тут даже если вот я сижу, вот так это все, что видно. Так что нормально должно быть. И тут тоже сбоку. Вообще даже сейчас уже, не знаю, так прям прикольно, атмосферно выглядит. Кажется, что достаточно пропорционально. Тут, конечно, видно на видео прям такие сильные белые промежутки между типа кирпичиками. Но в жизни как-то получше выглядит. Вроде достаточно крепко. И на вот это я потратила, наверное, часов 6. Ну, прям типа сидела, делала. Может, 5. 5-6 часов где-то. В общем, не так долго, как я думала, оказалось. Ох, не знаю, мне прям так нравится, прям так нравится. Ну, получился прям широкенький, конечно, широкенький. Ничего. One eternity later. Так, супер много чего изменилось уже. Я забыла вчера снимать, вчера опять ночи занималась немножко, обклеивала вот это вот салфетки и на клей ПВА, и сверху так все клеем ПВА типа замазывала. Если честно, я не знала, для чего это нужно, я просто видела в видео, что люди так делают, и решила тоже так сделать. Подумала, что может это придаст какой-то текстуры или что-то такое, может будет легче ложиться краска. В общем, как можете наблюдать вот по белым кускам, не везде я решила делать. Это довольно трудоемкий процесс. Салфетки быстро размокают, сразу начинается какая-то каша из бумаги мокрой. Поэтому местами я даже решила, что не буду делать, потому что еще когда не совсем понимаешь, какой в этом смысл. Но вам советую, если вы все-таки будете вдруг кто-то делать, доклеивать все салфетками, потому что вот я начала красить. Если честно, я крашу краской для стен, просто белая краска для стен, которая у меня осталась. Вообще, конечно, тут видно, что пузырятся немножко салфетки. И я пока не придумала, что я с этим сделаю. Ну, то есть прикольно вроде бы как бы текстурка такая. А с другой стороны хочется выровнять или что-то типа того сделать. Ну, в общем, видно, где вот тут большие куски без салфеток. Они сразу хуже так прокрашиваются, на салфетке краска лучше ложится. И нет таких больших вот зазоров, там, где я проклеивала. Вот эти большие с салфетками, они как бы, когда краска ложится, так более плавный переход, как будто бы вот подштукатурили. Ну, в общем, смотрите сами, как вам нравится. Не нравится, насколько вы готовы заморачиваться. Я вот решила, что я бы, наверное, все-таки, если бы я вчера клеила, сказала бы себе вчерашний доклеить здесь. Но сегодня я, конечно же, просто все покрашу. В общем, план покрасить все белым. Тут у меня есть чуть более серая краска. Я подумала внутри покрасить ей, потому что белой не так много. Посмотрим, как будет продвигаться. Так, значит, эта часть покрашена одним слоем белой краски, там, где должна быть белая. Вот там внутри все хочу сделать чуть сероватым. Белая стремительно заканчивается. Я хотела переднюю часть еще попробовать вторым слоем покрыть. Не знаю, вроде бы как бы и так прикольно так отдает. Но вот эти штуки точно нужно покрыть вторым слоем, а то они желтые просвечиваются. И вот эту штуку, наверное, тоже. Заднюю часть я долго думала, красить или не красить, но я думаю, что я ее покрашу просто тоже серой краской. Там серая есть внутри моей попытки нарисовать
ровный круг. В целом эту часть не так уж обязательно красить. Что еще хотела сказать? Я сначала пыталась красить вот такой вот кисточкой. Вот такая, она, видите, такая довольно толстая, что ли, не знаю. Которую я покупала в строительном магазине. Но в итоге красила вот такой. Она более тоненькая, намного лучше прокрашивает, особенно между типа кирпичиков. Это брала в художественном отделе Леонардо. И сразу помыла, поставила сушиться. Вот так, лайфхак, может, если не знали, нужно кисточкой вот так сушить, чтобы тут клей, который приклеен на ворсинки, не размокал. И она будет меньше выпадать. Хотя вот это вообще особо не выпадает из нее ничего. Оставляю сохнуть. Попробую еще вторым слоем покрыть. И вот эту нижнюю штуку я тоже думаю попробовать покрасить серой. Пока не решила. Ну, то есть она же почти белая, такая вот, как на стене. Стена почти белая. Но если вдруг будет не очень, белой краски нет, чтобы снова перекрасить. 2 hours later. Та-дам! В итоге я докрасила вроде бы как. На самом деле, вот эту переднюю часть я вторым слоем не стала красить. Не знаю, посмотрела, что-то со всех сторон вроде так нормально. Прикольно, как будто бы чуть-чуть потертый, не супер белый. Типа кирпичики. Вот, положила туда пока гирлянду, типа огонь. Вот задняя стенка там еще не высохла, я ее дважды красила таким более чуть сероватым оттенком. И вот эту нижнюю тоже. Но особо незаметно вообще-то. Вот эту верхнюю тоже. Верхняя высохла. Туда воздух тяжелее доходит. Немножко поставила для украшения пока что. Вот так выглядит. Довольно симпатично, так и представляю. Лежишь такой на кровати. Тут Гарри Поттер, там камин. Думаю заказать какую-нибудь типа лампу на батарейках, как имитация огонечков. Ну, вообще и так уже прикольно. Просто эти лампы очень дорогие. А так очень бюджетно и симпатично вроде бы вышло. Не знаю, мне пока нравится прям. Я тут освободила побольше места, чтобы его поставить. Ну, красота. Вау! Так представляю, уже хочется Новый год скорее тут все украсить, елочку поставить. Конец видео. Спасибо, что посмотрели. Надеюсь, вам понравилось. И всем пока!